Холодно уже, жакусь. Да. Как ты там спал ночью? Не замерз? Я уже утепляюсь. Отопление включила, куртки подоставала. Сегодня я иду за мышеловками и подстригаться. Так что ты будешь без меня один тут мышей гонять. Ухожу, оставляю все вот так. Пусть привыкает. Где-то тут мой жакуся пасется. Их всегда так много. На полянке на этой, на газончике. Трусишки вы. Жакуся меня не боится. Сходила в магазин, ловушки для мышей 20 евро. Да ну его нафиг. За эти деньги купила новую вазу. Ну а мышам чего попроще. Стемнеет, расставлю. А утром буду собирать урожай. Вижу, жакуся был. Орешка нет. Это хорошо. Значит, уже не боится. Вечереет. Гномика моего все нет. Ах ты умничка. Ешь, ешь, не бойся. Привыкают ко мне все больше и больше. Мало того, что голуби не боятся, так еще и синички не боятся. Вот это меня радует. Не бойся. Давай, давай, не бойся. Вот умничка. Вот умничка. Ну давай, иди кушай. Я знаю, ты червячков любишь. Давай. Давай, малышка, смелей. Смелей, смелей, не бойся. Ну, идешь? Слышу, слышу. Слышу тебя, малыш. Давай, лети, лети, мой хороший. Ах ты ж мое солнце. Нагулялся гномик мой. Я сегодня, жакусь, тоже целый день гуляла. Ноги гудят. Просто отваливаются. Ты полетишь, а я попозже капканов наставлю. Как трескаем, вот как трескаем. Да, так мы трескаем сегодня. Скажи, хороший день был, много летал, много энергии потратил. Надо подкрепиться хорошо. Да, ты пока там где-то летал, тут уже и голуби, и синички прилетали. А тебя все не было и не было. Я уже волноваться стала. Думаю, вдруг мой гномик сегодня не придет. А я соскучилась. Все разлетелись спать. Охота началась.